На жаль, це у кожного з нас, особливо тих, хто його знав, це великі груби у наших серцях. Ми вже чекаємо тої хвилини, сподіваємось, що не буде вже більше смертей. Багато хлопців сьогодні приїхали, незважаючи на те, що вони отримали поранення, що вони на даний час знаходяться в лікувальних закладах. Але незважаючи на це, вони приїхали, щоб віддати шану поваги йому. Скажу так, було поставлено завдання ротної тетичної групи висунутися в відповідний район, в районі Донецького аеропорту і підпавши під мінометний обстріл. Артур Завенов. Завенов – я герой. Они выдвигались туда в помощь. Вышла поддержка от 6-й роты для 4-й роты. Это было сводное подразделение, в котором он погиб. Был обстрел. Он выскочил из БТР И осколки сграда его поразили между бронежилетом и телом. Он был... Э ПВТшник. Ну, в БТР оператор научики ПВТ, то есть крупного калиберного пулемета Владимирова. Это основная огневая мощь аэромобильных подразделений. То есть нас поддерживают минометы, артиллерия, но когда мы идем на броне, основная наша огневая мощь – это КПВТ. Вот. Он был оператором КПВТ, причем очень хорошим оператором. Он неплохо стрелял, никогда не отказывался от боевых выходов, всегда в них участвовал. 嗯。